Я вас на официальном открытии фестиваля социальный витамин Б. Тут можно побыстрее. Ну, в этом году у нас есть несколько зон. Ну, во-первых, это выставочная зона, где каждая организация может вот представить, оформить свой стол и представить какую-то свою деятельность, пообщаться один на один с людьми, рассказать, привлечь к себе волонтеров, новых либо соорганизаторов, либо партнеров. Вторая зона – это презентации, где мы попробовали, постарались собрать не просто картинки ну интересных проектов. А, личные истории людей, почему они это делают, как они это делают, ну и собственно да и что они делают. Также у нас действует зона мастер-классов, на которой более подробно можно научиться, например, там консенсусу или узнать о сортировке мусора и как это делать. И в этом году, вот что очень для нас важно, у нас есть уголок для детей, где одна из инициатив ⁇ это детская площадка. И они в этом году презентуют себя не просто где-то ну, стоя на столе и рассказывая, а прямо в деле. Они а, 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 хоровод матес, висит на, на стене. Как раз это их а, руки дело. Вот. А, ну и украсили мы это все еще квестом, который стимулирует посетителей к общению с инициативами потому что ну, все вопросы они как раз на том построены для того чтобы немного повысить сознание в каких-то вопросах или просто э, дает возможность людям узнать лучше представленные вот эти все прекрасные витаминки.